Спасибо, что вы захотели встретиться с нами. Но, как можно сказать, к сожалению, нельзя сильно хвастаться. Может, быть, 2013 год был такой, что действительно 2013. Самое нехорошо, что мы начали тот год, если знаете, следили, то мы начали его с аварии. Вот. И эта авария на Селонч, она как бы наложила отпечаток на весь текущий период. Вот. И если взять то, что мы сегодня имеем данные, предварительные, так, то есть у нас окончательно данные будут где-то там к концу января только, но у нас, если взять, то общее падение производства по нашим предприятиям достигает где-то порядка там 25-30%. Вот. А, и пар, пар, падение достигает где-то порядка 25-30% по сравнению с прошлым годом. И в основном это за счет того, что произошло вот резкое падение производства из аварии на Южмаш. Все остальные предприятия, и Хартрон, и Киев, Прибор, и вот и Нири даже, так и Арсенал, у всех есть рост производства где-то порядка там от 1 до 5 процентов, а вот за счет чисто вот Южмаша мы так очень-очень сильно провалились. Вот на сегодняшний день мы провели продукцию где-то порядка, по-моему, где-то миллиард восемьсот миллионов, пришли взять там финансирование нашей программы на уровне то, что было записано, строчка 98 миллионов, а отдали нам пока это порядка 40%. Только. Но, тем не менее, можно говорить, что мы основные свои цели выполнили. То есть, вот было произведено 4 пуска. Это брать вот 2, 2 машины «Зенит». Одна аварийная получилась, а вторая мы вынуждены были ракеты, у нас было две ракеты, лежала на Байконуре, на полигоне, вот мы вынуждены были две ракеты вернуть сюда, это посудилось вот, делалось за счет предприятий, в основном Южмаша и КБ как бы, Южного, поэтому оно попало как бы в пассив, в убытки наш. Но самое главное, что мы две ракеты в марте месяце были возвращены, и к концу апреля, по сути дела, мы поняли, в чем наша вина. Я считаю, что это была вина, ну, заложена где-то глубоко-глубоко в самой конструкции есть такое понятие, я не знаю, вы журналисты, вы все филологи, вроде, но есть такая наука, допуски посадки. Так вот, если как бы по-старому квалифицировать, то это называлось бы неблагоприятное сочетание допусков. Но самое главное, что мы все очень внимательно проанализировали, перебрали эти две машины, были отстыкованы двигатели. Очень большая работа была проведена на Южмаше, честь и хвала им, надо должное. Вот, и после этого уже вот доработая на машину, было, по сути дела, безукоризненно почти в кол запущен израильский спутник АМАС. Вот. Было запущено две машины по программе Днепр. То есть это было утилизировано две боевых машины старых, вот, и, по-моему, там на последней машине мы установили рекорд Гиннеса, по-моему, чуть ли не 29 аппаратов одновременно было запущено. Вот, но вот этот второй пуск программы Днепр, он еще очень чем знаменательный, то есть мы закончили программу отработку, отработки э, бортового, бортовой системы информации для циклона-4, то есть мы с вами стали обладателями, документации, обладателями технологии, обладателями производства лазерных гироскопов. В мире, по-моему, только три державы могут это делать. Так случилось, что нас обстоятельства заставили этим заниматься. Мы хотели, когда начинали циклон, что это где-то покупать, нам везде отказали. И мы, по сути дела, вот за государственные деньги с помощью коллектива центрально конструкторского бюро Арсенал мы создали это дело. И мы сегодня три раза он летал уже как пассажир на ракетах. Все время он работал в паре с одной системой. И когда мы проанализировали, то есть мы получили характеристики прибора, которые были заданы нашими специалистами, конструкторами для ракеты Циклон-4. То есть мы сегодня практически вот та сильная пуповина, которая нас держала с кем-то в области навигации, в области системы управления, мы ее тоже разрезали и замкнули ее полностью себя на Украину. Так вот, это был как бы второй пуск Днепра в этом году, он подвел итоги грубо говоря, где-то шестилетней работы завода «Арсенал» вместе с «Хартроном» по созданию вот такой системы. И это большая заслуга сотрудников арсенала. Но был еще проведен один пуск в интересах Министерства обороны России. Это по поддержанию технического ресурса ракет тяжелых, которые стоят на вооружении, по которым Россия имеет договорные обязательства. То есть Украина имеет договорные обязательства перед Россией. То есть это сотрудники КБЮ со своей кооперацией, которая разрабатывали когда-то тяжелые носители, Россия и Украина. Мы произвели этот пуск получили положительное заключение и позволили выдать положительное заключение для Министерства обороны России.